Всем привет! И сейчас 6 утра где-то, или 6:30, и я гуляю с собаками, потому что сейчас мы поедем на соревнования, с ними будет сидеть бабушка. Вот, на соревнования я еду на ластике Мики. Надеюсь, что все будет хорошо, я буду стараться очень сильно, потому что я не хочу опозорить там тренера, которая не мама, а которая другая. Потому что, все должно быть хорошо, потому что я знаю, что я могу хорошо прыгать и показывать хорошие результаты только на хоббой. Вот, так что, как-то так. Сегодня все потаяло, все очень скользко, поэтому я веду хоббой в Леваду очень аккуратно. Точнее, она сама идет аккуратно. Микусик! Не успели приехать, уже жрём. I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Ребят, запомните, никогда, ни при каких обстоятельствах не переставляйте и не трогайте чужих лошадей. Просто вот сейчас так получилось, что люди без нашего спроса взяли и переставили мою лошадь в другой денег. Теперь он весь в грязи, но, правда, почему-то на камере не видно. Ну вот он весь пыльный, он весь грязный, и он стоит в очень пыльном деннике с грязной поилкой. Хотя до этого мама моя тот денег подготовила для него. То есть, типа, нельзя трогать чужих лошадей. Born to dream. Ready to win. But I don't know that much about you. What things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. Should work it out before I'm too invested. I should probably ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you knock me down? I know I'm feeling something for you. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you knock me down? Before I'm too invested, you should take it easy. Maybe we could test this and work out our feelings. Ты молодец. Молодец. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Take me for granted, and will you knock me down? Before I'm too
Микуся, маленькая девочка, переживала. Скажи, да. Страшно.